ухо малином. А потом на буксир и мощь на ножи. Они тут торгаши ждут, а тут мы четыре сбоку, ваших нет. Ну а там вся река наша. Заводскими маслятами пожаром стрелять будем. Ух, как у тебя тут все взглядное, где мы без газа? Ну а то. Сука, какого мы сюда поперлись, а? Все тут поддохнем. Чё за тень там? Эх, не. Где теперь смотри? Ладно, блядь, схожу уже. Сейчас вам я нахожу. Где-то тут, блядь, стопудово тут где-то. Опять ничего. Че за на... Эх, мля, место, сука. Либо вам не пощелкать, в раз зажмуришься. Вроде больше никого тут нет. Хотя черт его знает. Походу ничего тут нет. Thank you.
Плохо, плохо,
хрена мне тут одному торчать? Тут, блядь, всю бригаду сожрать нахер могут. Ну чё тут как? Ворот смазал? Не, а нахрена вообще? Ты чё, окупел? Вечером идём торгашей выставлять, а ворота скрипят как суки, а шелотов! Понял, вообще пофиг, один хрен пацаны масло дали. Так ищи, бля! Пацаны, там внизу есть что-то или глючит меня? Вот сука! Пацаны, прикройте! Маслят нет! Какой-то пацан! Не знаю, зачем записано. Глупо рассчитывать.
все наши мертвы, да и я. Как ни тяни резину, а силанти не туда. Закончим, опять же вам подземное сердце. Эй, браточки! Давайте эту штуку найдем в терке, пока не свали! Все равно, не тебе жизни нет. Только в дороге получается. В общем, ты, да, ты, слушающий эту запись, кто бы ты ни был, если они живы еще, помоги. Надеяться на больше не надо. Еще. Дюза, готовься, черт! Сейчас я на круг опускать будем! А где подлюка эта? Чё за херня, хоть земля ищи его. Братва, надо найти падлу эту, а то смается она. Пацанчик, не шмаляй, сдаюсь я!
Это новое лошье подвалит, на лодке хрен нарыло, лови их потом, бля. Точняк! А так чисто жди, пока усядутся. И лопаться, пожалуйста, бриться. И, бля, каждого раза полные штаны у всех. Главное, сука, в терминал плыть не суд, а нас хуже сатаны. Слы, я ты в терминале был? Приколи, бля, бля. Меня лысый, сука, на слабо по пьяни развел. И чё там? Ну чё, мрачнятно. Кругом жмуры, обожранные над водой висят. Я чужков этих потом спрашивал, чё за нас? А это силанчи их есть, сука. Как по канавам их на каше заделался, всех мужиков, что против него, можно будет саму скормить. Вчера себе реальный беспредел. А как их режешь, везешь, что врагов не люди. Но чихнешь такого пирога, так нормально обошелся еще, считай. А вешать чист, как живца на рыбалке. Да ну и он на. Так а еще там че, или чисто жмуры? Нет, там еще эти уроды, бля. Короче, я в главный зал заплыл, бля, а там жопа полная. Уроды пошли говнами кидаться да орать. Я уже смекаю, что чисто валить пора. А тут, бля, сон. Он, сука, шума не любит, понял? Вылетает, сука, из воды метров 15 вверх. Кандас по херне, где мутанты кучковые. Это че? Это что там мне такое вообще? Ну, сука, ну, падла, бля! Ты того, этого, бля, не шмаляй, короче.